Война в Украине продолжается. Гибнут люди, рушатся судьбы. Но мы продолжаем бороться. Каждый по-своему. До победы. Я Андрей Данилевич. Это проект «Истории войны». Когда началась война, 34-летний Павел Орленко ушел на фронт добровольцем. Получив ранение под Кременной, он мог эвакуироваться вместе с остальными ранеными. Но Павел остановил машину и пешком вернулся на позицию. В этот день он погиб. Январь 23-го года. Белая церковь. На этих кадрах родные и друзья провожают в последний путь Павла Орленко, который отдал свою жизнь за освобождение нашей страны. Сегодня новопредставленный Павел – Сын Божий, наставник для других своих побратимов. Он не побоялся идти защищать свою родную Украину. Поэтому слава ему! Родная сестра Павла, Юлия, вспоминает их детство. Говорит, уже тогда они оба знали, кем станут, когда вырастут. У Паши была невероятно сильная мечта стать военным. Эта мечта была у него всегда. Я помню, в детстве мы вместе с ним мечтали, что я стану врачом, а он станет военным. К сожалению, родители не поддержали его в этом желании. Мама очень переживала, боялась, не хотела для него такой судьбы. Принципиальный, порядочный, начитанный. Любовь к книгам парню привела бабушка. Прислушавшись к советам родителей, после школы вместо военного училища Павел избрал коммерческую деятельность и строительство. Когда началась война, он не смог остаться в стороне. Он просто позвонил и сказал: «Завтра я отправляюсь на полигон. Вы либо поддерживаете меня, либо нет». Мама тогда сказала: «Я лягу под военкоматом. Ты никуда не пойдешь». А он ответил: «Мама, нет, пожалуйста. В таком случае мы пока прекращаем с тобой общаться». Семье ничего не оставалось, как принять выбор Павла. На полигоне он проявил себя перспективным бойцом, поэтому ему предложили пройти обучение в Британии, но из-за бюрократических нюансов Павел не смог отправиться за границу, поэтому присоединился к десантно-штурмовой бригаде. Когда он пошел на фронт, он был счастлив. Меня это немного пугало, но он действительно был счастлив. От того, что защищает свою страну, от того, что он военный. Он расцвел. Это нужно было видеть. Слава Украине! Слава! Сестра Павла, Вероника, хорошо помнит, как он держался и поддерживал боевой дух побратимов. Впрочем, война – тяжелое испытание даже для сильнейших. Однажды у нас с Пашей был разговор по громкоговорителю. Я тогда услышала, что даже ему не хватает его привычного оптимизма. Это был момент, когда он сказал мне: «Моих ребят переполовинило». – 16 января перед очередным боевым заданием Павел позвонил домой. Как оказалось, в последний раз. Я помню, что мы все уже с ним обсудили, и я говорю: «Ну все, тогда я буду ждать твоего звонка. Буду ждать, когда ты вернешься». Дальше была пауза, и я сказала: «Паша, я хочу, чтобы ты знал, я тебя очень-очень люблю». Дальше снова наступила пауза, и он ответил: «Юля, я знаю». Я сейчас благодарю Бога за то, что в тот день я сказала ему эти слова.
Когда в одном из боев Павел получил осколочное ранение руки, командир лично посадил его в машину с ранеными, но эвакуироваться мужчина отказался. Паша остановил машину, вышел и пошел на поле боя. Дальше было наступление. Был бой. Ребята мужественно брали позиции. Я знаю, в тот момент, когда Паша получил легкое ранение, они с ребятами отбросили врага от занимаемых позиций. А потом был минометный обстрел. Паша был где-то впереди, и прилетела мина. Меня до глубины души тронул поступок его побратимов. Паша был в окопе с другом. Когда прилетела мина, он погиб, и друг его тоже погиб. Их побратимы под продолжающимся минометным обстрелом полезли в этот окоп, получили ранения, но достали тела военных. Они понимали, что парни погибли, но все равно, рискуя жизнью, полезли в окоп за телами. Моя семья до конца своих дней будет им благодарна за то, что они вернули нам Пашу домой. И мы смогли похоронить брата. У Павла осталась маленькая дочь, которая еще не знает, что ее папа уже никогда к ней не вернется. Что я ей скажу? Я скажу ей, что ее папа – герой, что ее папа – настоящий патриот своей страны, что ее папа имел несгибаемый дух и силу воли. Что он остался для нас всех и для нее в первую очередь ангелом-хранителем. Весь день я раздавала продукты людям бесплатно. Понимала, что если в село зайдут оккупанты, они все отберут. Хотелось успеть раздать своим. Так Валентина Мороз из села Катюжанка вспоминает первый день войны. Сельский магазин, который держала семья Валентины, пришлось закрыть и думать, как спасаться. Я предчувствовала, что будет война. Все говорили: нет, не будет, он не посмеет. А я чувствовала, что будет. Сын начал строиться. Я говорю: зачем? Будет война. А он мне отвечает: ты меньше телевизор смотри, лучше будет. Этот разговор у нас был 23 февраля. А 24-го в 5 утра звонит моя дочка и говорит: мама, началась война. Мы с сыном живем в доме на 2 половины. Я открыла, зашла к нему, говорю: дети, собирайтесь, началась война. Мы собрали вещи и выехали с семьей в соседнее село, Владимировку. У нас там магазин. Приехали. Возле магазина уже были люди. Я начала торговать. Проторговала где-то около часа. А потом над нами начали летать самолеты и вертолеты. Зять мой сказал: раздайте людям все бесплатно. И я до вечера раздала все, что было в магазине. Я подумала, если зайдут оккупанты, заберут все. Лучше раздать своим, чем чужие заберут. Моя младшая дочка живет возле магазина. Старшая к нам приехала. Так что мы были все вместе. Нас было 9 человек. Только один сын остался в Катюжанке в нашем доме. Страшно было. Очень страшно. Самолеты и вертолеты летали над нашими домами. Мы не знали, будут нас бомбить или не будут. Мы слышали, как бомбили Бучу. Мы тогда не знали, что это именно ее бомбят. Но мы все это слышали. 25 числа оккупанты заехали в Катюжанку, в село, где стоит наш дом. Связь тогда еще была. Сын звонит мне ночью и говорит: мама, заезжают российские военные. Он тогда насчитал больше 1000 единиц военной техники. Наш дом находится возле трассы, так что ему хорошо было видно, как эта техника разъехалась по всем нашим улицам.
Мы оставались во Владимировке. Через 2 дня к старости пришли люди из соседнего села Рудни-Дымерское. Говорят, мы голодные, у нас нечего есть. Парни местные тогда ходили на охоту, стреляли дичь и раздавали людям. У кого молоко было, раздавали бесплатно. Люди сплотились и делились друг с другом едой. О чем вы мечтаете? Я мечтаю, чтобы закончилась война. Это единственная моя мечта. У меня одного внука уже не стало. Я им очень горжусь, потому что он защищал нашу Украину. Но есть еще 5 внуков. Я хочу, чтобы они жили под мирным небом, чтобы они смеялись, радовались солнцу. Вот этого я хочу, чтобы скорее закончилась война. А больше я ни о чем не мечтаю. Она не может сдержать слез, когда вспоминает, как взрослые пытались укрывать от обстрелов детей, сидя в подвале многоэтажки в Бородянке. Мы только слышали свист пролетающего самолета, ждали очередного удара и не понимали, за что нам все это. Наталья Гребенникова говорит, что сегодня силы жить ей дают дети. Мы продолжаем жить ради детей. 24 февраля я собиралась на работу. Соседи мне сообщили, что началась война. Говорят, включайте телевизор. Я включила телевизор, разбудила мужа. Младший ребенок собирался идти в школу, а старший был с дедом в другом доме. Я начала звонить им, чтобы разбудить. Стала собирать все документы. Отца я отправила к сестре. А мы с мужем и детьми были все вместе, пока нас не начали бомбить. Все, что происходило в Гостомеле, мы слышали. Мы начали спускаться в подвал. Нас там было 38 человек. Наши парни ездили, добывали нам еду, так вот мы и сидели. Когда мы слышали, что летит самолет, слышали его свист, мы накрывали детей. В подвале было много детей, совсем маленьких, по 2-3 года. Хорошо, что у мужа сохранилась машина. Мы выехали на ней из Бородянки, ехали, куда глаза глядят. В один из дней вся Бородянка выезжала, и мы поехали за колонной машин, а потом отправились в Каменец-Подольский. Нас там добрые люди приютили бесплатно. А мой отец и сестра с семьей остались в Бородянке. Они жили в частном доме, у них там свой погреб. Они в нем прятались, когда оккупанты бомбили. Мой муж недолго с нами побыл в Каменце и вернулся на работу, а потом и сын старший вернулся в наш поселок, а потом уже и я. Мы увидели, что все развалено. Раньше была какая-то надежда, а теперь нет ничего. Главное, это наши дети. Мы не можем их потерять. Детей надо поддерживать, они растут, совсем взрослые мальчишки стали. Так что держимся на позитиве. А победу ждете? Конечно, каждый день. Все будет хорошо.
35 лет она посвятила работе в школе, преподавала украинский язык в Бердянске, пока город не оккупировали российские войска. Ольга Николаева не хотела уезжать из родного города, но ее старенькая мама взмолилась: «Ты же не сможешь тихо любить Украину. Уезжай, иначе тебя убьют». Сейчас попьем кофе и станет чуть повеселее. В маленькой комнатке общежития в Черновцах Ольга Владимировна живет уже полгода. Здесь, за сотни километров от родного города, свое каждое утро она начинает с чашки кофе и мыслей о доме. Дома всегда так и было. Я варила себе кофе с корицей, с ванилью. Вот и здесь варю. Ну а чтобы как-то поближе был родной дом, у меня вот тут такой пейзаж. Азовское море всегда со мной. Шезлонг, чайки. Частично Азовское море переместилось в 6-е общежитие Черновцов. Море меня не отпускает. Оно всегда рядом. И не только море, а еще и книги. Правда, эти Ольга купила уже в Черновцах. Здесь и любимые цветы. Недавно я возвращалась в общежитие и сфотографировала первый цветок примулы. Весна идет, весне дорогу. Так хочется, чтобы вместе с весной пришел и мир. Я купила себе вот эту карту и сказала детям: запомните, это карта победного года. Ну и как же без нашего трезубца, без нашего флага? Вот вы сейчас смотрите на эту карту, и я вижу у вас слезы. Вас переполняют боль и эмоции. С украинским флагом у меня связана интересная история. Когда мы выезжали из Бердянска, мне тогда друзья помогали выехать. На одной из заправок в Васильевке я нашла сорванный наш желто-голубой флаг. Это не тряпье какое-то, оно не должно лежать где-то сорванное. Я забрала этот флаг, обмотала им себя, села в машину и говорю подруге: смотри, что я нашла. Мы тогда обсуждали, что когда мы будем возвращаться домой, мы завезем его туда, откуда забрали, а пока он со мной. Ольга вспоминает, когда 27 февраля российские военные вошли в ее город, страха не было, да и колебаний, что делать дальше, тоже. Сразу начала волонтерить, помогать мариупольцам, которым удалось добраться до Бердянска. Женщина приютила в своем доме десятки человек. Это город, куда мы ездили отдыхать в молодости. Именно в Мариуполе я познакомилась со своим мужем. А теперь этот город изранен. Из него выпущена кровь. Много людей выехало из Мариуполя. Но я надеюсь, что он все равно будет нашим, что мы снова пройдемся по Мариупольской набережной. В Черновцы переехало очень много мариупольцев. Я понимала, что всем им нужна помощь, поэтому шла и помогала. И так делали многие люди. Кто-то нес продукты, кто-то одежду, средства гигиены, кому-то нужна была помощь с животными, а кому-то с ремонтом машины. Тогда весь Бердянск очень дружно поднялся на помощь нуждающимся. Как и тысячи жителей Бердянска, Ольга выходила на митинги с сине-желтым флагом. Но каждый раз такие выходы становились все опаснее. Россияне не ожидали такого сопротивления, а поэтому свирепствовали. Сначала они присматривались к нам, они нас боялись. Мы ходили на митинги, мои коллеги, ходили и друзья. Мы все были с украинскими флагами. Мы говорили им: «Домой, пока живой».
Мы просили уйти, говорили, идите к своим матерям, к своим женам, занимайтесь своей страной, оставьте нас. Куда вы пришли? Залиште нас. Куди ви прийшли? Вскоре начались обыски, задержания и похищения людей. 13 мая 2 десятка вооруженных солдат пришли в дом учительницы. Потім була розмова. Был разговор на русском языке, потому что с врагом нужно говорить так, чтобы он тебя слышал. Потрібно говорити так, щоб він чув. Розповідали. Да мне ничего не нужно было о себе рассказывать. Заходишь в мой дом, и все сразу понятно. Видишь флаг, вышитый бисером, и вышитый руками детей. Подделки. Без вербы и калины нет Украины. Все это стоит в моем доме на полках. Ольгу забрали на допрос. Повезли в комендатуру. Їх Меня повезли в комендатуру на более серьезный разговор. більш серйозну розмову. Поговорили, потом у меня забрали телефон. Пересматривали, что в нем, а потом все-таки отпустили. Но пообещали прийти снова. Подивилися. Мама посмотрела на меня с полными слез глазами и говорит: уезжай, потому что тебя убьют. Я просила ее уехать со мной, а она твердила одно и то же. Ты же не можешь тихо любить Украину. На что я ей отвечала: нет, любить под одеялом я не буду никогда. Чувства, они или есть, Почуття или их є, нет. або їх немає. Но в конце концов родные уговорили учительницу выехать из родного города. Здесь, в Черновцах, Ольга продолжает преподавать украинский язык и мечтает вернуться в родной город под украинским флагом. Україні важко в чому. Всей Украине тяжело от черного цвета, от печали, и каждый украинец ждет только одного. На всю страну у всех одно желание – только победа. И она действительно придет. Мы действительно соберемся на берегу нашего ласкового моря, и у нас будет праздник встречи. Зустрічі. Согласно рейтингу аналитической компании ChartBeat, Украина и война стали главной темой в средствах массовой информации в 2022 году. Выборка включила 6,5 миллионов новостей из 32 тематик. Многие работы из Украины были представлены и на ежегодном чешском общенациональном конкурсе фотожурналистики «Чехпресс-фото». В этом году участники конкурса «Чешпресс-фото» соревновались в 8 категориях. 234 фотографа из Чехии и Словакии прислали более 6 тысяч работ. По правилам конкурса соперничали за призовые места как отдельные снимки, так и серии фотографий. В состав международного экспертного жюри во главе с главным редактором фотобанка ЧТК Петром Лхом вошли также украинские фотографы Евгений Малолетко и Мстислав Чернов. Это действительно хорошо, что в Чешской Республике есть такой конкурс, ведь подобные конкурсы есть не во всех странах. Это возможность собрать работы одного направления в одном месте. Мы старались подтолкнуть фотографов участвовать в конкурсе и отправлять свои работы. Многие из них сомневались на предмет того, достаточно ли хороши их работы для того, чтобы принимать участие в конкурсе. Но опыт показывает, что ты никогда не будешь знать наверняка, пока не попробуешь.
Победителем в номинации «Фото года» стал независимый фотограф Войтех Дарвик Маца. Он уже не первый раз участвует в конкурсе. Мужчина фотографирует с детства, а последние 10 лет работает как профессиональный фотограф в документальном и репортажном жанре. Ранее в фокусе внимания автора были такие события, как торнадо в Южной Моравии и Брекзит. Впрочем, и с украинской тематикой он работает не впервые. Свое внимание Украине я посвящаю примерно с 2016-2017 года. Я достаточно много путешествовал по стране, был в Одессе, Славутиче, делал репортаж к годовщине 35-летия аварии в Чернобыле. Последние 3 года я посвящаю свое творчество конфликтной ситуации и войне. Некоторое время Войтех исследовал жизнь украинцев в прифронтовых зонах. На момент начала полномасштабного вторжения России в Украину мужчина продолжал работу над репортажем о жителях населенных пунктов вблизи линии разграничения. Я был в Украине в 2021 году. Мы проезжали область от Авдеевки до Мариуполя. Я делал большой репортаж о жизни местных жителей той области. Это было как раз за год до полномасштабного вторжения России в Украину. 20 февраля я улетел в Днепр, а потом поехал в Мариуполь. Я хотел продолжать свою репортажную работу. Через 4 дня войска Российской Федерации напали на всю Украину. Россияне уже входят. Уже у нас здесь, уже в Украине. После деоккупации Киевской области фотограф провел несколько дней в Буче, документируя то, что увидел. В это время было обнаружено место, где россияне расстреляли 6 человек, 2 мужчин и 4 женщин. Всех расстрелянных облили горючей жидкостью и подожгли. Снимок, представленный на конкурсе, это фотография мертвого мужчины, лежащего на земле, и собаки, преданно ждущей своего хозяина. Что касается работы жюри, мы выбирали лучшие фотографии, изображающие войну. На снимках мертвые тела и человеческая кровь. Мы должны были соотнести это с журналистской этикой, с тем, как создаются подобные снимки во время войны. Я думаю, нам удалось выбрать лучшую работу. Это не просто изображение погибшего человека. Это нечто большее. Это действительно сильная история о войне. Фото года передает страдания через образ животного. Главный герой снимка — собака, сидящая рядом со своим погибшим хозяином. Среди других призеров – фотографы Милан Бураш, Петр Топич и Ярмила Штукова. Лучшие снимки конкурса можно увидеть в Национальном музее в Праге до конца июля 2023 года. Уже в ближайшее время Войтех планирует продолжить работу над репортажем в Украине. Он считает это своей миссией, ведь именно такие работы не дают миру забыть о том, что война в Украине продолжается. В фотографиях, рисунках, книгах и воспоминаниях мы должны сохранить рассказы о военных преступлениях россиян на нашей земле для будущих поколений и для суда международного и Божьего. Я Андрей Данилевич, и я буду рассказывать истории войны наших людей, чтобы этот ужас больше никогда не повторился. Будем жить и помнить.